Всем привет, я Кира, и сегодня мы будем играть в эту, в общем, где надо падать с самолета и убивать вот этого пацана. Да. Садимся на свое место. Текс. Так, 5 нужно какого-то старта. У нас уже 6. Уже 8. Когда уже старт будет. Ну-ка, тут можно сажаться? Я не помню просто. Но тут в нем нельзя сажаться. Все. Высаживаемся. А сразу сюда. Забиваем. Очень много предметов тут. Прям чрезвычайно много. Yes, kill. Одно попадание из этого равняется смерти. То есть так. Нет. Так.
Никогда не видел такую деревню. В таком Майнкрафте. Не видел никогда. Уже плюс 20. Ну ок. Ты этот чел. Самолет, вертолет, вертолет, нерабочий вертолет, вертолет, рабочий. У него лопасти неправильные. У него лопасти неправильные. Что это за такой вертолет? Да и люки неправильно поставлены. Что это за вертолет? Объясните мне, что это за вертолет? Ладно. Так. Берем патроны. Остановилось освещение.
А на этом первая серия по этой игре заканчивается. Пока-пока.